I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end. Всем доброе утро. На реке ветер, 10 градусов. Мы готовы к любым условиям, кроме бесклевья. Сейчас сборы проходят в полном режиме. Приехали вчера ночью, поспали пару часов. Я думаю, этого будет достаточно для хорошего самочувствия. Все, сейчас будем выплывать. Так, выплыли на реке уже. На реке помимо нас еще 4 машины. Ребята тоже пытаются рыбачить. Я не знаю, насколько это успешно у них получается. Но мы точно создадим достойную конкуренцию в этом плане. Ну, хорошая вещь, мы встали, где ветра нет. Он до нас доплыл. Интересно, как он вообще наловко плавать с таким ветром, да, на веслах? Это как бы крайне, мне кажется, неудобно. Хотя ему одному проще все-таки. Вдвоем-то тяжеловато было бы вообще. Права, да? Уважаемые друзья, мы едем на свои заветные точки. Весла намочили, обкатали новые, которые купили. Спасибо магазину, который устроил распродажу перед закрытием. Ему мы желаем удачи и новых предпринимательских достижений. Не привык, да, ты? Нормально шпинником кидать. Нет, я просто смотрю, там основное течение идет. Видишь, там промывает, прям промоина идет. Туда. Подтянул немножко над травой.
Не ударил? Видишь, тут как бы... Не, пробьемся. Странно. Траву цепляешь, да? Где траву цепляешь? А? Я еще ни разу траву не зацепил. Да, я сейчас на свою, наверное, поменяю на проверенную. Сначала начать надо на проверенную словить, посмотреть, что да, здесь есть щука, а потом уже экспериментировать. То что-то эти эксперименты, ну, как показала практика, не доводят. Ну, ты резину, да, одел? А? Отличный выбор. Так, а вот это вообще... Нет, это тоже, кстати, 18 грамм. Ну, почему-то тонет. Стой. Это пятнышко пока нас не радует, да? Ну... Слушай, по волне вообще, да, идем хорошо? Но... Это считай по течению и по волне. Вообще прям идеально. Что у нас не так сильно засрано, кстати, вообще. Ну это видишь, тут люди еще сюда не доезжают в эти места. Нет, почему? Вот здесь даже, где мы были. А там еще видишь какая тема. Там получается ишим, когда разливается, и весь мусор с берегов сбрасывает. И как бы в этом и есть, ну это хорошо. То, что весеннее половодье, вода сильно поднимается. Так, смотри, знаешь, где можно встать? Как старится считается, она еще знаешь, как пересекает весом. Тяжеловато. Здесь нет уже 100 градусов. Каких 100? Ну здесь Нет. что он так парит? Нет, конечно. 100 градусов это же кипячение, температура кипячения обычной воды дистиллирующей. Он на литр? 1,8. Ну давай хоть одну, я не знаю, ну что это за хуйня? Знаешь, лучше вообще с ноль, нахуй. Какую-нибудь одну, бля, как это в ноль, бля. Я еще ни с одной рыбалки в этом году в ноль не... Нет, я одну точно ловил. Я с кем-то с Андрюхой выезжал на Кулан. И в первую рыбалку выезжал, когда мы на Зеленом одну ловили. Согласен? Ну, не хотелось бы. Как минимум не хотел. Опа, есть. Камера пишет. Она, кстати, неплохая, братан. Ага, нет. Нет, все, ладно. Мелочь была. Есть. Нет, такой пацан. Ну, ярая, смотри, слушай, ярая. Отпустим же. Смотри. Ну, посмотри. Ну, она такая.
большая. Слушай, мы же эти даже инструменты не расчехлили, да? Захерачили. Ну, винт не сломался. Так, Русик, давай на весла будем делать. И весла. Так, подожди, якорь. Малой кровью обошлись. А? Малой кровью, говорю, обошлись. Вроде бы как. Так, еще поближе. Чуть-чуть. Во. Хорошо. Так, смотри. Ну-ка я его подтянусь к себе. Сейчас. Во. Все. Живем. В общем, рыбалка сегодня неудачная. 2 поклевки было, ну, которые были реализованы, по крайней мере. Очень мелкая щука. Дует сильный ветер, и мы все-таки склонны полагать, что в связи с такой плохой погодой был плохой клев. Так что прогнозируйте свои выезды, смотрите погоду, смотрите давление, смотрите скорость ветра, направление ветра, прежде чем ездить на рыбалку. А не как мы ездим на ура. Всем удачи, подписывайтесь на мой канал, будет очень много интересных видео. С вами был ваш Денисов Бро, до связи.